Всех приветствуем из Одессы. В Одессе сейчас просто огромное количество людей. Все в шоке. С начала войны такое первый раз в нашем городе за 3 года, потому что раньше люди немного боялись ехать, а в этом году в Одессе аншлаг. И причем в какой части города не идешь, везде очень большое количество людей. Совсем недавно привоз выглядел по-другому. И самое интересное, что несмотря на войну, его очень красиво отреставрировали и привели в порядок. Сразу видно, что рядом киоски с цветами. А вот в торговом центре сделали красивую витрину с украинской символикой. Смотрите, какая прелесть. Дуже гарно виглядають наші дівчатка у віночках завжди. Помню, в школе все время, когда были какие-то державные свята, нам одевали такие веночки девочкам во всем классе. И мы выглядели как настоящие украинки. Так, если вы еще не знали, то на привозе есть очень красивые киоски с цветами. И можно выбрать цветы на любой вкус. Ну а сейчас расскажем, что сегодня происходит в Одессе. Сегодня было очень сложное утро для нашего города и для всей Украины в целом. По всей территории Украины летали и шахеды, и ракеты. Утром около 9 часов утра в Одессе прозвучало несколько сильнейших взрывов. Конечно, все сразу испугались, потому что такие моменты очень страшны для каждого жителя города, который их слышит. В результате этих взрывов очень пострадала подстанция в области, и по всему городу произошло отключение света. И отключение было во всех районах, и даже временно был приостановлен городской электротранспорт. Но спустя несколько часов все же его начали постепенно запускать. Министр энергетики Украины заявил, что сейчас очень сложная ситуация с энергосистемой в Украине. Но все же будем надеяться, как говорят и пишут в пабликах, что к вечеру свет должны уже включить во всех районах города. Самая вкусная шаурма в Одессе. Так, приезжайте на привоз и покупайте самую вкусную шаурму. Вкусный, очень горячий. Супер! Отключение света можно пережить, а вот жизни людей и здоровье людей вернуть невозможно. К сожалению, из-за обстрелов и Украины, и Одессы в результате падения обломков ракет были повреждены частные дома и воспламенилось большое количество автотранспорта. Но самое страшное, что на этот момент пострадало в Одесской области 7 человек. Из них 3 детей. Это 10-летний мальчик, 7-летний мальчик и 10-летняя девочка. И это ужасно, это страшно, это катастрофа не только для родителей, но и катастрофа для всей Украины, когда страдают и гибнут маленькие дети. Во всей Украине сегодня пострадало более 15 областей, в которых, конечно, тоже пострадали люди, есть раненые, есть пострадавшие. И вот это самое страшное, что гибнут люди, гибнут и страдают. У нас хоть и позитивный канал, но мы не можем не затрагивать такие темы, потому что позитив позитивом, а будни буднями. И когда в стране война, то не все так радужно и хорошо, как бы ни старались люди отвлечься, но это сделать просто невозможно. Вот здесь украшения, подобные на Cartier. Это вряд ли настоящий Cartier.
Но все же каждый пытается не унывать, брать себя в руки и ежедневно продолжать жить и радоваться каждому прожитому дню. А вот и настоящая одесская пальма еще и с кокосами. Правда, жаль, что она не настоящая. Ну, есть, конечно, и хорошая. Сейчас в Одессе замечательная погода, не очень жарко, хорошая температура воздуха, особенно для прогулок. Нас пугали снова аномальной жарой в августе, но было уже не так жарко, как в июле, а очень даже комфортная температура. Поэтому многие люди сейчас приехали в наш город захватить последние лучи солнца, последние разы поплавать в море, потому что совсем скоро наступит осень и будет холодно. Нам говорят, что в этом году зима будет для нас сложной, поэтому мы должны морально подготовиться с помощью положительных летних эмоций. И только хотела поговорить о позитивном, делаю это видео, и сейчас в Одессе снова прозвучал сигнал воздушной тревоги, на город летела ракета, но, к счастью, она куда-то исчезла, и наконец-то в городе без взрывов. Будем надеяться, что сегодняшний день закончится тишиной, все будет у всех хорошо, все будут целыми и невредимыми. Большая редкость, когда на таких штуках ездит девушка. Если вы хотите еще успеть приехать в Одессу позагорать на пляже, то сейчас самое время, потому что вода в море прогрелась до 25-26 градусов. Очень теплая, приятная, чистая. Поэтому успевайте, потому что через несколько недель уже придет похолодание, и вы пожалеете о том, что не приехали искупаться в Черном море. Если у вас есть собака, то сегодня самое время ее поздравить с ее праздником, потому что сегодня Международный день собак. В Одессе огромное количество людей, у которых есть собаки. Это одни из самых любимых животных каждого человека. Поэтому не забываем их поздравить и купить им какую-то вкусняшку. По пути домой еще прогуляемся сегодня с вами возле Одесского Свято-Пантелеймоновского мужского монастыря. Он очень красиво выглядит, и сейчас вам его покажу. Вот все. Мы желаем вам всем всего самого наилучшего, самого прекрасного, тихого, спокойного дня. Берегите себя, своих близких и, конечно, для тех, кто находится в Украине, реагируйте на тревоги. До встречи в следующем видео. В этом сегодня вы нас не увидели, но в следующем мы уже обязательно будем.